над землей, над самой милой и родной, с восходом певчий соловей слагает гимн Уфе моей. И где бы я не побывал, земли прекрасней не видал. Душа пропитана тобой, как салават, навек я твой. И где бы я не побывал, земли прекрасней не видал. Душа пропитана тобой, как салават, навек я твой. Смотрите, белая река бежит в Уфу издалека, а салават все на коне, он словно душу греет мне. И где бы я не побывал, земли прекрасней не видал. Душа пропитана тобой, как салават, навек я твой. И где бы я не побывал, земли прекрасней не видал. Душа пропитана тобой, как салават, навек я твой. Башкортостан, любимый мой, я счастлив жить твоей судьбой. Горжусь тобой, ведь я твой сын, защитник твой и гражданин. И где бы я не побывал, земли прекрасней не видал. Душа пропитана тобой, как салават, навек я твой. И где бы я не побывал, земли прекрасней не видал. Душа пропитана тобой, как салават, навек я твой. Душа пропитана тобой, как салават, навек я твой. Сегодня в стенах Дома профсоюза сразу 3 выставочных мероприятия. 90-я международная художественная выставка «Душа Палестины», являющаяся продолжением социально значимого проекта «Палестина глазами российских и зарубежных художников». 24-я выставка художника-дизайнера, действительного члена Императорского православного палестинского общества Ларисы Солнечной «Палестина в сердце моем». И персональная выставка члена Творческого союза художников России Альберта Хабибуллина «Моменты вдохновения», посвященные 55-летнему юбилею художника. Для приветственного слова приглашаю заместителя председателя Федерации профсоюзов Республики Башкортостан Наиля Мазитовича Махмутова. Спасибо. Добрый день, уважаемые гости выставки. Огромное спасибо всем, что откликнулись и пришли на наше приглашение, пришли посетить на открытие выставки. Я вот 2 дня уже ее вешаю, с воскресенья, я 2 дня хожу, приглядываюсь от некоторых картин, не могу долго-долго оторваться. Уровень выставки очень высок. Эта выставка вызовет большой интерес у зрителей и будет пользоваться большой популярностью. У нас тут очень место проходное. Вот сегодня была конференция «Нефтегаз» профсоюза, завтра Роспотребнадзор. То есть каждый день в этот актовый зал 350 человек только приходят без остальных, не считая тех, которые в этом здании сидят. В детский сад еще ходил, уже из программы новостей видел, что они очень долго борются за свою независимость, за свою государственность. И раньше Советский Союз, сейчас Российская Федерация всегда их поддерживает в этом законном их требовании. И я думаю, что рано или поздно это все равно тоже свершится. Я хочу им пожелать, что они не одиноки в этой борьбе. И эта выставка, она тоже в какой-то степени, я думаю, будет способствовать популяризации
популяризации именно вот этих вот борьбы, мирной борьбы, без всяких там желательно, без терроризма. Мы всегда сторонники мирных методов, политических методов решения всех вопросов в политике, в государстве. Поэтому хочется сказать огромное спасибо всем художникам, которые предоставили свои великолепные работы. Мы очень счастливы, что можем их разместить здесь для показа людям. Также хочется отдельное персональное спасибо сказать куратору выставки Альберту Хабибуллину, у которого вот с левой стороны от меня его персональная, посвященная 55-летнему юбилею выставка. Очень много работ представлено, я его знаю давно. Он выставлялся и на ВДНХ, и на других этих. И всегда такие работы, которые отличаются вот именно своей самобытностью, какими-то своими особенностями. У этого человека, у этого художника есть свой стиль. И этот стиль не спутаешь ни с кем. То есть, если мы уберем внизу вот эти этикеты, не этикеты, как они правильно называются по-художески? Название. Название мы уберем, автора уберем. По его работам, я вот как художник отличаю, если его работы можно узнать без вот этих названий, значит человек состоялся. То есть у него есть свой стиль. Вот Альберт Хабибуллин как раз такой художник, который состоялся, и у него есть свой стиль, и у него прекрасные работы, вы можете посмотреть. У меня прямо вот душа наполняется радостью, гордостью, что у нас в нашей родной Башкирии есть такие прекрасные живописцы. Спасибо ему огромное за его творчество. Спасибо огромное Творческому союзу художников Владиславу Викторовичу Пегову, который всегда все выставки он поддерживает, он всегда очень живой, актуальный. И он говорит, сегодня будет скучно на этой выставке, если я хоть маленький, но скандал не будет. Раньше специально делали скандал. Да, чтобы привлечь внимание публики, делали скандал. Надо, не надо, кого-то там грязью обливали, кого-то наоборот. Бурлюк ходил там, конфеты разбрасывал перед собой. Бурлюк идет, Бурлюк идет. Все для чего? Для привлечения внимания. Но сегодняшняя выставка, она настолько хороша, что здесь даже без скандала прекрасно. Поэтому, мне кажется, вот это было даже лишнее. И так прекрасно вызовет она интерес, и будет очень много зрителей. Спасибо за внимание. Ближневосточная страна Палестина. Эта земля священна для иудеев, христиан и мусульман. Слово «Палестина» происходит от названия древней страны Филистии, которую населяли хорошо известные по Ветхому Завету филистимляне. Палестина глазами художников России выставка под таким названием открылась в Казани. Около 50 работ представили мастера кисти из Палестины, Татарстана, Башкортостана, Республики Мариэл, Чувашии, Хакасии, Вологодской и Кировской областей, а также Санкт-Петербурга, Москвы, Кирово-Чепецка и Ярославля. Национальная палитра разных регионов России, она своеобразна. И во многом вот эта палитра появляется благодаря деятельности активных людей. Именно в Чувашии проживают активисты и их лидер доктор Басам, которые смогли организовать очень сильную, своеобразную палестинскую общину, которая и является во многом центром, наверное, культуры арабской в Поволжье и на Урале. А в нашей республике представители арабских государств представлены в большинстве своем студенчеством. И мы сегодня решили на площадке Казани, Дома дружбы народов Татарстана, организовать эту выставку. С одной стороны, яркие представители Палестины, которые проживают в Чувашии. С другой стороны, большое количество арабских студентов, которые обучаются в вузах Татарстана. И арабы, которые сегодня уже стали гражданами России и местом своего жительства выбрали город Казань.
И вот эта площадка для нас является естественной. Нам есть о чем рассказать друг другу. Палестина – это история человечества, это история культуры мира. Поэтому знать эту историю, знать первоисточник – это важно для каждого. Большую часть зрителей выставки составили студенты из арабских стран, которые в этот день отмечали выпускной вечер. Организатор и вдохновитель выставки, президент Общества дружбы и сотрудничества между народами Чувашии и Палестины, академик Международной гуманитарной академии Европа-Азия, доктор права Аль-Балуи Бассам Фатхи. Я хотел поприветствовать народов дружеских Татарстан, народов России. Палестина глазами российских художников. Эта идея пришла давно, мы сейчас ее реализуем. Первому, который пришла вообще эта идея, которую начали в мире, был Иззеддин Аль-Талак, дипломат палестинский, который в 70-х годах, к сожалению, был убит израильской разведкой в Париже. Вот он был послом Палестины в Париже. Он собрал со всего мира всех художников, и они организовали выставку в Бейруте, в Ливане, «Палестина глазами художников мира». Открывал ее покойный вождь палестинского народа Ясер Арафат. И его цель была объединить всех людей мира, чтобы через искусство добиться, чтобы в мире был мир, была дружба, чтобы никогда не была война, чтобы закончилась оккупация Палестины. Поэтому мы продолжаем эту традицию, которая ко мне пришла просто вот в марте месяце уже реализовали, а до этого она пришла. И смогли собрать очень много художников, потому что художники, они послы мира. Они всегда чувствуют и видят то, что другие не видят. И поэтому из Татарстана дружеских очень много у нас художников участвует. Из Хакасия, из Ярославля, из Кривочепес, из Санкт-Петербурга, из Москвы, со всей России. Художники объединились, и уже более 200 картин они написали, просто как шедевры о Палестине. Многие из них не видели Палестину, но она живет ведь в сердцах, в умах людей. Любой мечеть – это Палестина, любая церковь в мире – это Палестина. Палестина, есть даже одна картина здесь, Палестина – масс земли. То есть, так как все пророки родились на территории Палестины, она масс религия и масс земли. Поэтому хотим, не хотим, всегда все народы мира стремились к Палестине. У них было чувство. Все христиане мира совершают паломничество где? В Палестине. Мусульмане, первое место, куда они молились, мечеть Аль-Акса в Палестине. Поэтому из Палестины начался мир. Из Палестины должен, в конце концов, восстановиться мир и справедливость. Потому что без справедливости какой наш смысл нашей жизни пропадает? Мы все люди. Я здесь уже 38 лет живу в России, учился в Советском Союзе, защитил диссертацию по международное право, специализировался по защите прав человека, прав народов. Я верю, что человечество должно объединиться во имя
жизнь на земле, чтобы была жизнь. Но сейчас жизнь такая, что главный мотив этой жизни должен быть миру мир. И выставка, посвященная вот как раз этой теме, представлена сегодня здесь, в Доме дружбы народов Татарстана. Замечательные работы, прекрасная выставка и такое доброе чувство. Вот посмотря эту выставку, остается такое доброе чувство. Видно, что художники лелеют эту мысль и думают обо всем мире, вообще о мире на нашей земле. Есть портреты, есть жанровые такие композиции, есть пейзажи, но все они связаны как раз вот с Ближним Востоком и с пониманием того, насколько сложно сейчас там все происходит. И, конечно, замечательно, что есть такая возможность участвовать в такой выставке. Выставка добрая и нужная сегодня вот зрителю, нашему обывателю и жителям вообще Татарстана и всей России. В этой выставке принимают участие не только художники из Татарстана, но и замечательные художники из соседних регионов. Такой инициатор выставки, доктор Басам, пригласил, наверное, лучших художников из Чувашской республики, из Татарстана, из Марийской республики, из Удмуртской республики. И то есть вот эта экспозиция, которая сформировалась вот на основании этих работ, вот этих очень хороших художников, как раз здесь представлено. Разнообразие техник, разнообразие манер написания работ, все это придает выставке такую, знаете, особую стать и важность. Мне хочется, чтобы для детей мир во всем мире был на самом деле гармоничный, добрый, своим ученикам, своим детям, своим внукам. Я, конечно, желаю, чтобы они росли в мире и в дружбе, также и другим детям. И моя работа поэтому посвящена будущему Палестины. Мама читает книгу своим детям, и здесь вот у них на столе разложены разные атрибуты, и то есть это мирное, совершенно такой вечер, тихий, спокойный и умиротворенный. Но этого, к сожалению, сейчас в мире Палестины это редкое явление. Страдают очень дети, и это, конечно, нас беспокоит, и нам хочется, чтобы был действительно мир для всех, особенно для детей, поскольку я связана всю свою жизнь с детьми и с творчеством детей. Мы на выставку всегда ходим вместе, они со мной ходят на пленеры. Тихон Бердников, Антон Бердников, Антон Павлович, Тихон Павлович, это внуки моего сына. Сын у меня скульптор, он тоже принимает участие во многих выставках, поэтому они живут нашей жизнью, мы всегда с ними вместе и неотрывно. Они уже первые пера пробовали? Обязательно пробовали. И вот Тихон и Антон мечтают быть директором школы, как их дедушка, вот Юрий Леонидович. Вот его работа, она тоже посвящена теме мира и Палестины. «Камни говорят», эта работа называется. Мы очень много путешествуем, ездим с ребятами действительно и по всей Европе, и на Дальнем Востоке, и бывали в очень многих странах, и со студентами, я еще доцент кафедры дизайна. Но в Палестине мы не успели побывать, хотели, наметили, и они только очень много слышали, очень много рассказывали друзья тоже, художники. Вот. И я думаю, что это будет время, когда мы туда съездим, но это будет, конечно, в мирное время. Ну, это, конечно, правильно, я считаю, действия многих людей, которые собрались вместе, которые как бы восприняли проблему, темы Палестины сейчас, теперешней Палестины. Вот. И они хотели бы, конечно, те, кто
понимают, и те, кто сейчас участвует, конечно, на выставке. Ну, я думаю, больший круг людей хотели бы, чтобы был мир, как говорится, во всем мире. Вот. Не было каких-то вот таких грозных и тревожных территорий. Вот. Поэтому старались то, что для нас было интересно, старались нарисовать с теми вот возможностями, которые у нас есть. Кто-то делал, наверное, более, такие, как сказать, серьезные или суровые какие-то моменты жизни Палестины, теперешние, современные именно. Но у меня работа посвящена больше прошлому, наверное. Иисус Христос, мать и какая-то вот идиллия, которая была раньше. Ну, правда, она называется «Камни говорят», но это называется так, чтобы камни помнят, как бы, камни помнят. То есть те представляемые мной места помнят просто хорошее время, хорошее и какие-то основные, главные события для всего мира, в принципе, идеология, вот то, что наши деды заложили, да, те, что восприняли наши деды из христианской идеологии, да, вот это все оттуда, поэтому тем более, наверное, всем интересно и всем тревожно за теперешнюю Палестину. Есть целый ряд в истории, конечно, художников, которые рисовали на религиозные темы, в том числе, и можно вспомнить легко наших художников русских, которые ездили именно на места, как говорится, на места святые, и рисовали там с натуры, и этюды, и картины привозили оттуда. То есть это целый пласт художников, вот. Поленов в том числе, например. Он русский художник, много русской природы рисовал, но и в то же время рисовал. Вот ему интересно было это именно учение, и интересно было, откуда все, что взялось, как говорится. Вот, поэтому мы, наверное, стараемся не отстать. Ну, конечно, отстали, и уже много, но надо еще не отставать, еще много надо сделать, чтобы, высоты каких-то таких наших деятельности нашей, изобразительной, да, поднять еще на более нужную, интересную высоту, что ли. На полотнах оживают уникальные мусульманские и христианские святыни, мечети, храмы, живописная природа, места паломничества, этнография и археология Палестины, памятники библейской истории, сцены быта, портреты обычных людей, роскошные вековые оливы под южным солнцем, каменистые горы, пустыни, долины, улочки и рынки. Последние являются обязательной частью культуры городов Палестины. На полотнах изображены Иерусалим, Иерихон, Наблус, Газа, Самария, Хеврон. Это великий художник чувашский, народный художник Чувашия Анатолий Силов, президент Академии художников мира, написал «Палестинская бедуин». Какая бедуин, как она одевает. Вот это Марина Албалави написала. Обычно отец заботится о дочери, о детей. А здесь, когда отца ноги нет, уже ребенок говорит: папа, я теперь твоя опора. Это призыв к миру, остановки, любая война на свете не должно быть. Это отношение между ребенок, чувстве между ребенок и отец, отцовская любовь. То есть вместо того, что он должен не покупать игрушки, куклы, с ней играть, теперь она должна быть его опора, его нога. Это очень знаменитая стала картина, они уже пишут в мире, показали по телевизору, за рубежом, в газетах, в журналах. Это символизирует трагедию палестинского народа, и что без мира невозможно жить. А это великий палестинский поэт Гасан Канафани. Он такие стихи писал в любви о родине. И руководители оккупантов называли его слова сильнее, чем любая ракета, любая пуля и любой танк. Ямбердов Иван Михайлович из республики Мариэл. Это
картина называется «Палестина. Мать земли». Потому что в Палестине как раз родились все религии, родился Иисус Христос. Самое главное место мусульманов, мечеть Аль-Акса, и христианов. И он показывает здесь мать этой земли, которая от горя, от оккупации, от потери Родины, она в таком ужасе. А здесь он показывает оливковое дерево многовековое, которое 5000 лет ей. И на ней показывает великий палестинский поэт Муин Сисо. И многих поэтов на этой дереве, и даже здесь он его показывает. И лошадь он нарисовал, что мечты все равно исполняются. И он говорил, что без Палестины невозможно жить. Даже христианин, он всегда несет Христос это палестинец, который родился в Палестине, на свой грудь. На кладбищах присутствует Палестина, в церкви это Палестина, в мечети это Палестина. Поэтому он сказал, что Палестина это мать земли. И вот такая картина у него вышла. К сожалению, самая страшная болезнь на сегодняшний день – это не вирус корона, это не рак, это не болезнь сердца, это не СПИД, это дефицит человечности, отсутствие человечности. Ты родился человеком, будь добр, живи человеком и уходи из жизни человеком, который сделал наш мир лучше, добрее, честнее, в котором наши дети, наши внуки будут жить в уюте, в комфорте, в согласии, в взаимопонимании. Покажи им правильный путь жизни. А что может быть лучше, чем искусство и культура, чтобы показать людям, как должна быть жизнь? Какая она красивая, эта жизнь. Выставка называется «Палестина глазами российских художников». Начало она дала в Чебоксарах. Участвовали очень много регионов. Выставка эта международная, и страны участвовали. Абакан, Хакасия, и Комсомольск-на-Амуре, и страны Азии участвовали в этой выставке. Казань, Чебоксары, Кирово-Чепецк, Ярославль, Лениногорск. Еще много городов. Это многонациональная выставка. Она говорит о дружбе, о мире, о добре, о том, что мы хотим мира, мы хотим жить дружно между народами. Мы не хотим поднимать руку ни на один народ. Мы хотим объединиться, потому что художники, они миротворцы. Они несут только радость, добро и любовь, и позитив в мир. Я написала работу «Палестинская Мадонна». Я увидела Мадонну, несущую жизнь. Я увидела, что Мадонна, она прежде всего это мать. Мать, которая дарит миру добро, дарит миру новую жизнь. И я хотела вот этим символом, рождением ребенка, сказать, что наши отношения должны возрождаться, должны также родиться, как этот вот ребенок. И символ материнства, он всегда вечный, он всегда говорит о том, что женщине нужен мир, а женщине нужна радость, любовь, солнце, добро.
Каждый человек имеет право дышать чистый воздух, имеет право кушать молоко матери без страха, имеет право под крышей дома какой-то жить, имеет право учиться, развиваться, любить и быть человеком. Один раз эта жизнь нам дана. Почему кто-то может лишать других людей права жить? Кто ему дал такое право? Когда будем жить в мире, если будет продолжаться оккупация, не может быть никакой мир. Поэтому это призыв к миру, это выставка, посыл к миру, что все должны жить в любви, в радости, без войны, без страха. Вместо соревнования в войнах надо соревноваться в картинах, в науке, в спорте, в медицине, в открытии научных исследований, в космосе. Чувашского регионального отделения Международной общественной организации «Императорское православное палестинское общество» доктору Басам Фатхи Аль-Балауи. Добрый день, дорогие друзья, жители замечательного города Уфы, руководители Дома профсоюзов, руководители Союза художников, дорогие братские отделения Императорского православного палестинского общества в Башкортостане, находясь сегодня третий день на вашей земле, увидев, какой народ, какие народы здесь живут, какие люди здесь живут, какая душа, в котором я влюбился еще больше 40 лет тому назад, когда приехали впервые в Советском Союзе, не знав ни одно слово, ни одной буквы на русском языке. Для того, чтобы изучать язык какого-то народа, надо его полюбить. Я заговорил через 2 месяца. Это любовь, которую мои преподаватели вместе с буквой, русские буквы, учили вас любить. Этих великих народов Советского Союза и России, эти народы, которые показали всему миру, что значит Родина, что значит патриотизм, как нужно отстаивать свою Родину. Они не пожалели ничего, и даже жизни. Ваши великие деды, отцы отдали самое дорогое, что они имеют. Отдали свою кровь, свою жизнь, чтобы Родина жила. Чтобы фашизм не победил. Фашизм, его невозможно путем переговорами или сказать, давайте поговорим, и он прекратится. Так вы видите в Палестине, сегодня палестинский народ подвергается полное уничтожение. Убиваются в основном дети, женщины. С самолета Израиль ликвидировали 2-й город в истории, город Газа. 20 тысяч лет этому городу. Израиль сегодня уничтожил все там. У меня даже 40 моих родственников, близких, родных родственников, уже сегодня 121 день, что их не могли вытащить из обвала своего дома, который Израиль разбомбил. Я здесь увидел такие картины, которые писали ваши замечательные художники. Вы знаете, справедливости ради надо сказать, начало всех начал — это великий ваш художник
замечательный художник Вакиль Шайхутдинов. Это первый из ваших художников из Башкортостана, который принимал с нами участие на выставках. Он прославил Башкортостан. Он участвовал на наших выставках в Ерехоне, первый город в истории. Он принимал участие на нашей выставке в Вифлееме, родине Иисуса Христа. Он принимал у нас выставку в Иерусалиме, столица Палестины, самый святой город в истории. Он принимал участие в выставке в секторе Газа, который сегодня нет. Он принимал участие в Иордании. Правильно говорят, семена положишь в земле, и она растет. Вот он начал, он нам порекомендовал лучшая рекомендация. Лучшая рекомендация оказался Альберт Хабибуллин. Этот замечательный человек, замечательная его семья. Как он нас принимал, как его жена, какая забота нас окружили, его сын. Такая замечательная семья. Такие здесь люди у вас живут. Замечательный мой друг Зуфар Якубович и это отделение. Всех, кого я видел здесь, они навсегда стали для меня очень близкие и родные люди. Хочу вам, дорогие друзья, пожелать ознакомиться больше с Палестиной. Палестина – это сердце мира, это центр мира. Я, находясь в прошлом году в Москве на семинар, который провела Императорского православного палестинского общества, со всей России и за рубежом приехали делегации, отделения. И вы знаете, 2 дня подряд с утра до вечера услышал больше всего Палестина, Палестина, Палестина. Потом я говорю Сергею Вадимовичу Степашину, у нас есть выставка «Душа Палестины», но я теперь понял, что Палестина сама есть душа России. И настолько Палестина и Россия близки, более 1000 лет длится Палестино-российская дружба. И отношения с момента официального принятия христианства как государственной религии в России, а также с момента, как появился ислам в России, в городе Вольгар. Ведь ваши деды, отцы, они молились первая кибла. Первая кибла – это в Иерусалиме. В Иерусалиме мечеть Аль-Акса. Разрешите мне, дорогие друзья, в первую очередь хочу сделать некоторые вещи сейчас вручить в честь юбилея нашего замечательного педагога, художника, удивительного человека Альберт Хагимович Хабибуллин, вручить ему диплом участника и организатора этой выставки. Также, дорогие друзья, хочу ему вручить национальная палестинская куфия, которая освящена в храме Рождества Христова и в мечеть Аль-Акса, чтобы Бог его всегда благословил, берег его семью, чтобы у него были больше и больше больших достижений. Также, дорогие друзья, хочу подарить вот эта книга отзывов. Наша традиция такая, мы, когда делаем любая выставка, делаем в конце общее фото, и она пойдет на приглашение на следующую выставку и пойдет на книга отзывов. Книга отзывов мы оставляем здесь в подарок Дому профсоюзов. Единственное, попросим от них, чтобы отсканировали отзывы и нам отправляли, а это у них остается на память. Пожалуйста. Еще, дорогие друзья, я хочу Вакилу Шайхутдинову сюда пригласить, ему вручить символ палестинской революции, символ палестинская борьба за свободу, флаг Палестина, лента дружбы народов, которая освящена в храме Рождества Христова и в мечеть Аль-Акса. Хочу от всей души пожелать ему крепкого здоровья, чтобы он больше творил, больше делал. На таких людей, как он, держится Россия и держится мир.
Еще, дорогие друзья, хочу поблагодарить всех художников Башкортостана, которых я еще не видел, я с ними еще не знаком, которые писали шедевры, писали картины, как будто они палестинцы. Я вспоминаю, когда все телекомпании мира в Иерусалиме, в Вифлееме, в Ерехоне подошли к нашему представителю и спрашивали про портрет Арафата, который писал ваш вакил Шейхуддинов. Они спрашивали, кто из художников Палестины писал этой картине, этот портрет. И что вы знаете? Он ответил, это не палестинский художник. Как? Это художник из Башкортостана писал, который даже в жизни Арафата не видел, но настолько сильно написал, что все газеты, все журналы, телевидения передали особого значения его картинам. Большое вам спасибо, дорогие друзья. Я хочу пожелать вам всем здоровья, успехов, счастья. А великая Россия всегда победа, чтобы никто никогда не смог поставить Россию на колени. Россия великая, она останется великая и всегда будет великая. Ни Америка, ни НАТО, ни одна сила зла не сможет победить Россию. Как называл Владимир Владимирович Путин, Америка, НАТО – это империя лжи. Я добавляю империя лжи и зла. Вы здесь находитесь, в город Уфи. Вы можете всегда гордиться, знав, что Уфи в 4 раза больше, чем Вашингтон. Столица зла, столица Америки. И сами цивилизованные, самые прекрасные, самые добрые люди живут именно в вашей столице и в вашей республике. Большое вам спасибо. Благодарю Басам Фатхи Аль-Балауи. Слово предоставляется председателю Творческого союза художников Республики Башкортостан Владиславу Викторовичу Пегову. Спасибо. Ну, во-первых, я хочу поблагодарить всех тех, кто принял сегодня участие в этом замечательном и историческом событии, открытие 90-й юбилейной выставки «Палестина глазами художников России и мира», организованная международной общественной организацией «Императорское православное палестинское общество». Это большое дело, большое вам спасибо, что привезли эту выставку в Уфу. Огромное спасибо хочу сказать Вакилю Шейхуддинову, как первоисточнику всего этого события, который непосредственно принял в этом участие, затем подключил замечательного нашего талантливого художника Альберта Хабибуллина, у которого сегодня персональная выставка в связи с его юбилеем. Давайте мы еще раз поздравим с юбилеем. Это замечательный художник, очень активный. И я думаю, что мы еще много раз услышим о его замечательных проектах, о проектах в рамках Творческого союза художников России в Республике Башкортостан. Выставка очень актуальна. В ней приняли работы и наши башкирские художники, члены Творческого союза художников Республики Башкортостан, и украсили, дополнили те работы, которые привезли нам на эти постеры на юбилейную выставку. Работы разные, и в этом ценность такого многоцветия и разного подхода к той проблеме, к той трагедии, в связи с которой мы сегодня собрались. И для российского народа, для русского народа трагедия Палестины очень близка и в плане последних наших событий. Что греха таить и сказать, что вот у нас идет братское СВО между одним народом, русскими и украинцами. Я думаю, это никто не будет спорить. Но я вам скажу такую вещь, о которой тоже стоит задуматься. Есть такой профессор Колесов, генетик. Он делает генетические экспертизы на генетике, составляет паспорт народов, национальностей. И вот по его, как он говорит, что арабы и евреи изначально это один народ.
То есть, если по генетическому паспорту смотреть, единственное, что там много тысячелетий назад эти два народа разошлись, появились разные религии, но трагедия в том, что когда это очень печально, когда два народа, имеющие одни корни, русские, украинцы, евреи и палестинцы, сходятся в братоубийственной войне. Я думаю, что наши картины как раз созданы для того, чтобы на земле воцарился мир. И сказать о том, что давайте будем заниматься более благозвучными делами, петь песни, писать картины, танцевать, а оружие, томагавк войны мы рано или поздно зароем. Но с одним условием, что правда должна победить. Спасибо. Слово автору Альберту Фагимовичу Хабибуллину, члену Творческого союза художников России. Спасибо всем, кто пришли на эту выставку международную. Да, действительно, в Башкирии это впервые. Как говорил доктор Басан, надеюсь, эти выставки будут у нас продолжаться в других городах нашей республики. Спасибо всем, кто пришел на персональную выставку. Посмотрите. Ну, тут уже до меня все сказали. Буду краток. Ну, вообще я красноречием не блещу. В основном привык делать, не говорить. Ну, вот как получилось все на суд зрителей. Надеюсь, всем понравится. Еще раз хочу поблагодарить всех присутствующих, что пришли сюда. Большое спасибо гостям из города Москва, из города Казани, которые тоже откликнулись, из города Салавата, из Шимбай-Бенебей, Уфа, уфимских художников, ну и, естественно, наших палестинских новых художников, которых нам придет наш уважаемый доктор Басан. Спасибо большое. Спасибо. 30 секунд, пожалуйста. Я бы хотел Лире сюда пригласить, нашей супруги. Я хочу вам эту книгу «Любовь и хлеб» подарить. Это роман, палестинский роман, который я перевел со своей супруги с арабском на русском языке. Очень знаменитый роман, который на основе реальных событий в Палестине, что на себя испытывала 4-летняя девушка, когда ее изгнали со своей родины в 1948 году. Привезли в Палестину беженцев от Холокоста, палестинский народ их принимал с объятиями, спасая их, и в результате потеряли свою родину, они стали хозяева и выгнали палестинский народ. Здесь все, что с ней произошло и как они потом состоялись в жизни. Очень интересная книга, думаю, вы прочтете это для вашей семьи, и у него появится еще много картин после этого. Большое вам спасибо за все. Я был очень-очень рад с вами познакомиться. Большое, это честь, я просто гость на этой выставке, я счастлива каждый день смотреть на своего талантливого супруга. Спасибо, что вы цените, уважаете, замечаете его талант. И всегда мы вас ждем в гости, потому что Башкортостан – это республика гостеприимства. Мы всегда вам рады. За художника говорят его работы. У нас у всех будет сегодня прекрасная возможность и в ближайший месяц ознакомиться с этими работами поближе. Выставка. Хотите закончить? Потом закончите. Я 2 минуты. Добрый вечер, дорогие друзья. Спасибо, что пришли на эту выставку. Я вас от души благодарю за то, что моя скромная картина побывала в таких городах, которые была первой и была. Это Алякса, Иерусалим. Это мечтать и мечтать только об этом. Я даже мечтал. Вот. И еще она была в Вифлееме, где родился Иисус Христос. Это пророк родился и наш, и православный. И еще много вы назвали городов, священных городов. Я очень рад, я благодарю. И
продолжаю свое дело. Я уже вам говорил, что сейчас подключаю молодое поколение. Я привез с собой, вот людям даже хочу показать. Арсена, подойди туда, пожалуйста. Вот мы вчера после круглого стола поехали на праздник своей деревни в Буздякский район. Из Буздякского района я вам привез школьника Арсена, представителя, который будет заниматься по нашему району. Дети рисуют Палестину. И мы сделаем, у нас и там выставочный зал есть в районе библиотеки, мы сделаем выставку, там пригласим, и по интернету он будет вам посылать все эти работы постоянно. Он обещает. Обещаешь? Я обещаю. Вот, спасибо вам. Спасибо. Я обещаю, что эта выставка, я приеду лично ее открывать и привезу картины палестинских детей, чтобы она стала международная, и она будет освещена палестинской СМИ и зарубежной. Она пойдет в разных городов нашей любимой России и за рубежом. Так, у нас еще гость, имейте в виду, у нас в конце, прежде чем как вы завершите, всегда есть свободный микрофон, чтобы никого не обижать. У нас еще из имам какой-то приехал, хочет выступать. У нас еще братское наше отделение, так что просто я побеждаю. А сейчас небольшой сюрприз от еще одного автора, от Ларисы Солнечной, город Москва. Показ. Дорогие друзья, я счастлива сегодня находиться здесь у вас, на вашей гостеприимной земле. Я приехала не одна, я приехала с прекрасным художником, с Ларисой Юрко. Мы привезли тоже свои картины. И благодарю организаторов выставки, благодарю доктора Басама за такой прекрасный праздник. Всех, кто сегодня прибыл и будет смотреть, наслаждаться выставкой. Сегодня я вам подготовила такой сюрприз. У меня выставка тоже, но она необычная. Вы можете видеть картины известных палестинских художников, нарисованных на одежде. Я дизайнер, и все шито это. Где нет разлук и расставаний, где все услышно я люблю, где широка душа людская и многоцветная судьба. Спасибо, Родина родная, что ты бескрайне велика. В моей солнечной стране нет дождей, нет ненастья. В моей солнечной стране только радость, только счастье. Нотки музыки вселенной. Вы, друзья, друзья мои, в жизни долго, но мгновенной. Пути любви, пути желаний нас не покинут никогда. Так велики миры познаний, так велики любви моря, где широка мечта любая и глубока по сути жизнь. Спасибо, Родина родная, что я могу счастливой быть. В моей солнечной стране нет дождей, нет ненастья. В моей солнечной стране только радость, только счастье. Нотки музыки вселенной. Вы, друзья, друзья мои,
Ваших уфимских моделей и даже маленькую девочку, которая сегодня тоже постаралась и выступила. Давайте дружить. Десятая юбилейная выставка «Палестина глазами российских художников», приуроченная к 33-й годовщине провозглашения государства Палестина, открылась в стенах Общественной палаты 26 ноября. Организаторами выставки выступили комиссия Общественной палаты Российской Федерации по гармонизации межнациональных и межрелигиозных отношений, Духовное собрание мусульман России, региональная общественная организация Чувашской Республики, Общество дружбы и сотрудничества между народами Чувашии и Палестины. Выставка прошла при поддержке и содействии посольства государства Палестина в Российской Федерации. Для нас это важное культурное, общественное событие, потому что многие народы, населяющие нашу страну, да и во всем мире с глубоким уважением относятся к этой земле, к этой территории, где зародились авраамические религии, где каждое место несет свою историю, свою культуру и взгляд в будущее. Палестинские и российские отношения длятся больше 1000 лет с момента принятия христианства в России. И единственная, наверное, страна в мире, которая построила город и его назвала Иерусалим, Подмосковье, это Россия. Там это копия от города Иерусалим, там музей Иерусалим. Вы понимаете, когда-то чувашский патриарх Иван Яковлевич Яковлев писал: «Любите Россию, и она будет вам матерью». И я тоже повторяю: любите Россию. И он был прав. И Россия мать всех свободолюбивых людей на свете, мать всех свободолюбивых народов, мать по защите мира на земле. Данное мероприятие посетили члены Общественной палаты Российской Федерации, российские и иностранные дипломаты, общественные деятели, а также представители Министерства иностранных дел, Министерства культуры, Императорского православного палестинского общества, общественных организаций и ведомств. Международная экспозиция собрала полотна более 250 художников, работающих в разных жанрах. На полотнах запечатлены уникальные мусульманские и христианские святыни, мечети, храмы, живописная природа, места паломничеств, этнография и археология Палестины, памятники библейской истории, сцены быта, портреты обычных людей. Основная цель данной выставки заключается в том, чтобы продемонстрировать посыл к миру, установлению межконфессиональной и межкультурной гармонии в современных условиях. И, конечно же, мы надеемся, что мероприятия подобного рода будут повторяться все чаще и чаще, что послужит оплотом дальнейшего развития кросс-культурных взаимоотношений между российским и палестинским народами. Пресс-служба Духовного собрания мусульман России. Господин Сергей Вадимович Степашин. Еще, дорогие друзья, хочу ему вручить наградной знак. Он прямо, скажем, очень даже похож на наградной знак Императорского православного палестинского общества. Вот так орден он. Очень красиво. Еще, дорогие друзья, Альберт Фагимович был избран не так давно заместителем председателя комитета по культуре, общества дружбы и сотрудничеству между народами Чувашии, России и Палестины.
И вот я ему вручаю удостоверение. Здесь 2 дырки, он всегда может повесить на грудь. Еще у нас от Москвы и Московской области была избрана заместителем председателя Комитета по культуре наша дорогая Лариса Солнечная. Прошу сюда. Вот. Да. Я хочу сейчас вручить награду и диплом, но прежде чем как это сделать, у нас есть Лада из Казани приехала, она хотела что-то сказать, я не вижу, где она. Да, пожалуйста, Аюдат Лада, наш художник. Да. Ну, я председатель Казанского отделения профессионального союза художников СНГ. Центр находится в городе Москва. У нас 120 художников. Среди них такие известные, как академик Ренат Халиков, хозяин храма всех религий, вы знаете, наверное, Илгиз Ханов. И хочется сказать, что я сама художник, поэт, член Союза российских писателей. Мои воспитанники из-за студии «Простор» неоднократные участники, награжденные дипломами замечательного нашего палестинского общества, директором, доктором Басамом, продолжают рисовать в связи с происходящими событиями уже более трагические работы. И я думаю, что вот сильнее, эмоциональнее, чем дети, никто не может выразить вот всю трагедию, боль происходящего. Я хотела просто показать несколько работ для того, чтобы, может быть, этот заряд энергии, вот такой вот сочувствие, сопереживание передался взрослым художникам. Вот простреленное, да, лицо, вы видите, да, то есть вот как бы взрослый, может быть, даже не додумается так нарисовать, а ребенок вот так вот сделал, да. И вы видите вот такое горе, изумление, тоже вы видите, да, для того, чтобы вот понять, что это чувствуют дети, да, это мы, взрослые, должны что-то делать, как-то двигаться к решению этой проблемы. Я не знаю, ЮНЕСКО, ООН, что-то должны делать, потому что это уже рисуют 7-летние дети. То есть здесь даже уже нет цвета лица, здесь просто цвет вот этой запыленной от бомбардировок крови и пыли. Вот здесь трагедия матери, у которой, вы видите, взорвали дом, она стоит одна с грудным ребенком, да, а здесь просто ужас в глазах. То есть вот так вот изобразить не всегда удается взрослому художнику, и поэтому я всегда приветствую участие в этой выставке своих воспитанников. Они тоже смотрят телевизор, они тоже в курсе всех этих событий. Я считаю, что своими работами они всегда говорят: товарищи взрослые, мы хотим мира, сделайте так, чтобы мы жили в мире. Спасибо. У нас еще из мечета имам был, хотел выступить, я его не вижу. Хорошо, тогда сейчас я бы хотел соглашение у нас нужно будет подписывать, затем раздадим диплом и общее фото, которое пойдет на следующая у нас выставка. Вот. Пожалуйста, где у нас председатель? Давайте стоя даже подпишем, кто-то держит микрофон. Никаких проблем здесь нет. Ручка. Это долгосрочное соглашение о долгосрочном сотрудничестве в области культуры, чтобы вместе работали, творили. Наша миссия, дорогие друзья, это призыв к миру, добро, к дружбе, единству, согласия. Других призывов у нас нет. Мы должны быть едины, должны быть вместе, и должны делать только добро, больше ничего. Мы для этой миссии пришли в этом мире. Подписываем. Да, здесь напечатать.
Дорогие друзья, я приготовил своему другу такой же подарок из Святая Земля Палестина, который освящен в храме Рождества Христова и мечеть Ал-Акса. Пусть Бог его благословит на добрые дела, на долгие годы сотрудничества с нами. Сейчас да. Там Тогда давайте его помогу. кого-то нет, у вас кого-то берете, да? У вас кого-то там нет. Благодарственное письмо. Мирошниченко Гузель Фаритовне, председатель Федерации профсоюзов Республики Башкортостан, в знак признательности и сердечной благодарности за поддержку в открытии 90-й юбилейной международной художественной выставки «Палестина глазами художников России и мира». Есть она? Она на президиуме. Мы передадим. Пегову Вячеславу Викторовичу. Махмутову Наилю Мазитовичу. Передадим. Риму Маратовичу Тимирову. Здесь? Рим Маратович. Ильдару Ранисовичу Набиулину. Ильдар Раисович. Увлеклись. Марату Баязитовичу Губайдулину. Вере Степановне Шаригиной. Большое вам спасибо. Замечательный художник. Замечательный человек. Ирина Анатольевна Окружнова. Радик Митхатович Ишмухаметов. Гузель Мусаевна Салимова. Тоже замечательный художник. Я посмотрел картины, замечательные картины. Рима Афтаховна Аюпова. Рима есть? Ирина Николаевна Гулина. Гузель Каримовна Гизатуллина. Есть Гузель? Награждается Елена Юрьевна Лобашова. Замечательный художник. Приглашаем Ильшата Саматовича Даутова. Очень сильная картина. Награждается Рената Евгеньевна Малютина. Где у нас Рената? Наша постоянная участница Нина Николаевна Сайкина. Нина Николаевна. Надежда Артемьевна Вавилова. Руслан Талгатович Ахмедов. Руслан Талгатович Ахмедов. Руслан Талгатович. Евгений Николаевич Малютин. Тимур Наилевич Сундюков. Передадим. Вячеслав Викторович Пегов.
Еще раз. Благодарность за содействие. Спасибо. Лилия Абугалиевна Ахмадулина награждается дипломом. Лариса Михайловна Солнечная. Рич Реджина Зуфаровна. Лада Валерьевна Аюдак. Раушания Флюровна Лукманова. Дорогие друзья, у нас еще некоторые не получили, но в электронном виде даже уже есть. У меня, допустим, уважаемый Вакил Шейхуддинов в электронном виде сегодня прислали. Просто мы не знали, что у него будет участие в картине. Юрко Лариса и так далее. Так что все получат. И я приглашаю всех талантливых художников Башкортостана присоединиться, кто желает. Вот Альберт Фагимович, руководитель и заместитель председатель комитета по культуре наша. Он в вашем городе, и с огромным удовольствием примем всех. Мы открыты для всех, без исключения. Так что, пожалуйста, я вижу. Спасибо большое. Ну, а тебя лично хочу вам вручить такой портрет ваш. Наталья. Повесите в спальне, и только любоваться. Спасибо большое, я очень-очень тронут. Очень дорогой подарок, очень трогательный. Вот очень-очень приятно. Альберт Фагимович, вы лучший представитель великих народов Башкортостана. Я еще раз хочу поблагодарить дорогой Вакил Шейхуддинов за его порядочность, за его дальновидность во всех отношениях. Поэтому будьте таким прекрасным человеком, художником, который каждый день что-то новое придумает и новое пишет. Все ваши картины вызывают восхищение и уважение. В Чебоксарах близко друг к другу проживает множество народностей. Каждый из них носитель великих национальных традиций. Оберегать культуру каждого, кто проживает на чувашской земле, сохранять мир и спокойствие. Это главное, к чему сегодня мы стремимся. На территории города проживает много арабских студентов и жителей Палестины. Сегодня узнать подробнее об особенностях палестинской и арабской культуры нам поможет художественная выставка. Она открылась в Доме культуры «Ровесник» ко Дню народного единства. Путешествия по странам Востока всегда завораживают. Яркий восточный ковер перед нами открывает плодородные земли в сочетании с бескрайними пустынями. В арабских странах, равно как и в Палестине, очень жаркий климат, такой же, как сердце жителей Востока. Оно горячее и переполнено любовью к своей родине. На Дне палестинской и арабской культуры представлены работы мастеров международной художественной выставки. Здесь живописно раскинулись картины о природе, а также культурных особенностях Палестины. Мастера открыли завесу тайны исторических событий.
Почувствовать себя настоящей Шахерезадой из сказки «Тысяча и одна ночь» можно было на празднике палестинской и арабской культуры. Здесь любой желающий мог принять участие в мастер-классе мехенди. Это роспись натуральной хной по телу. В отличие от классических татуировок, получивших распространение в Европе, люди Востока предпочитали способ украшать свое тело, не причиняя вред здоровью и не повреждая кожу. Такое украшение держится от 2 до 4 недель. Арабская роспись связана с цветочной тематикой, поскольку Кораном запрещается использовать изображения живых существ. Такая роспись может наноситься на любом месте руки, начиная от пальцев и до самого плеча. Классическая роспись подразумевает использование натуральной хны и специального закрепителя. Чаще используется в этом качестве сахарный сироп. Рисунок получается от нежно-карамельного до насыщенного коричневого цвета. Если мы хотим изучать культуру любого народа, без изучения его истории бесполезно понять его. Такие мероприятия знакомят жителей Чувашии и России, и сблизит и укрепит дружбу между и понимание и согласие между наших народов. Арабская и палестинская культуры объединяют наши народы. Создавая подобные фестивали, укрепляются межнациональные отношения. Они проходят в атмосфере творчества и знакомства с культурой разных народов. Вся Чувашия и Чебоксары, они осели в моем сердце, в мою душу навсегда. Все, что связано с Чувашией, любая деревня даже в Чувашии, любой город для меня не безразличен, а Чебоксары – один из красивейших городов России и мира. Я его очень люблю. Слово «хумус» и на иврите, и на арабском означает и название растения, и самостоятельную закуску. Это популярное блюдо, которое распространено в странах Ближнего Востока. Пастообразная масса бежевого цвета из нута и тертых семян кунжута. Без добавок паста имеет нейтральный вкус, слегка сладкий, в котором чувствуются ореховые нотки и лимонная кислинка. Сегодня хумус разнообразен и многолик, как и сам Восток, где родилось это необычное блюдо. Можно долго рассуждать о том, кто первый придумал растирать нут в пюре, приправляя его оливковым маслом и кунжутной пастой. Но основной состав блюда не меняется спустя долгие века, и вкус его остается таким же неизменно прекрасным и пикантным. Арабская и палестинская культуры пронизаны духом гостеприимства. Здесь любят встретить гостя за чашечкой ароматного чая, угостить восточными сладостями и завести неспешную беседу. Искусство объединяет человечество. Его ценности победоносно проходят сквозь бури земных потрясений. Современное палестинское искусство уходит своими корнями в народное творчество. Традиционная христианская и исламская живопись популярна в Палестине на протяжении многих веков. Через вдохновляющую силу искусства, понятную на любом языке, мы можем стать ближе, добрее и ценить свою национальную культуру, уважая при этом и бережно храня традиции народов, которые живут с нами рядом. والهناء والرجاء في
وغانما مكرما كالآراب في علاك تبلغ السماك تبلغ السماك موطني Я хочу сказать, дорогие друзья, я вас поздравляю с Днем народного единства. И хочу сказать, что народы единые, их невозможно победить. И от дружбы еще никогда никто не проиграл. Россия многонациональная страна, многонациональные народы разных языков. В этом ее величество, в этом ее богатство. И то, что она единая, она показывает пример всему миру, каким должны быть люди, которые пришли в этом мире в гости на небольшой срок, на один миг. Это наша жизнь. От дружбы никогда никто не проиграл. Проигрывает только от агрессии, от войны, от ненависти, от заговора, от зависти. Поэтому у нас один путь. Дружба, дружба, дружба и единство. Ey hüznüm, ey rahmet, ey iffet, ey Kudüs. Bir gözde yaş ya da yağmur olsam, yağsam üstüne. Yangınların ben saklasam, düşsem şehidin yüzüne. Sabrın sonu selametin, kimi lanetin olur. Kaldır onur bayrağını, dik dur. Ey Kudüs, ey Aksa, unutulmadın asla. Umudumuz senle, sen özgür ol Gazze. Ey Kudüs, ey Aksa, unutulmadın asla. Umudumuz senle, sen özgür ol Gazze. Güneş doğarken müjdeler, karanlık kılar. Biter elemden sonra hep ferahlıklar. Enkazın bağrında bak çiçek açar. Güvercinler barış için kanat çırpar. Güneş doğarken müjdeler, karanlıklar. Biter elemden sonra hep ferahlıklar. Enkazın bağrında bak çiçek açar. Güvercinler barış için kanat çırpar. Ey Kudüs, ey Aksa, unutulmadın asla. Umudumuz senle, sen özgür ol Gazze. Ey Kudüs, ey